Сегодня мы расскажем о костре «Звезда». Костер «Звезда» используется на длительных стоянках для приготовления пищи, для обогрева, для сушки вещей. Его особенностью является то, что при заготовке дров не требуется рубить или пилить заготовленные бревна на какие-то маленькие куски. Желательно выбирать места, если есть возможность, места для стоянки, места для костра уже на старых, на имеющихся кострищах, чтобы не оставалось в лесу лишних выгоревших пятен, выгоревших кострищ, потому что зачастую на удобных местах стоянки приходишь, а там несколько кострищ буквально бывает на расстоянии 1, 2, 3 метров. Почему-то вот туристы или там отдыхающие на старом кострище им не хочется разводить, делают рядом новое, следующее еще одно, сами же ходят по этой золе, по горелым каким-то старым головешкам. Вот. Как бы рекомендуется и желательно разводить костры на старых кострищах. Вот я уже заготовил несколько бревен. Бревна можно использовать любой длины, той, которую вам удалось заготовить. То есть в данном случае это вот такие бревна. Длина значения не имеет. Значит, подготовим место для костра, уберем старые головешки, какую-то старую листву, старые упавшие, нападавшую хвою. Вот головешки можно не выбрасывать, мы их после того, как разожгем костер, мы их используем. А уже когда костер разгорится, их можно просто положить в горящий костер, и они сгорят, не будет мусора. Вот я заготовил, наколол из того же сухостойного дерева чурочек. С помощью их мы разводим самый простой костер, тот, который получится. Как правило, это что-то похожее на костер пирамидка, вот, чтобы разгорелось. А дальше уже будем использовать бревна, подкладывать в этот горящий костер уже бревна, чтобы они горели и чтобы получился наш костер-звезда. Для разжигания костра я буду использовать щепки, или так называемое огненное перо. Оно вот из центра древесины не очень хорошо получается. Из палок лучше, то есть это, если нащепить тонкими надрезами такими вот дерево, получается похожее на перо. Так, еще неплохо подготовить сами бревна, чтобы они у нас быстрее разгорелись. Поэтому наружную часть бревен, я их готовил заранее. То есть они лежали на земле, и древесина немножко пропиталась водой снаружи, чтобы у нас быстрее разгорелись бревна. То есть в той части, которую мы будем сначала класть, уже в загорающийся, скажем так, костер, это не обязательно, но неплохо сделать надрубы такие небольшие, чуть снять верхний слой древесины, чтобы разгорелось, чтобы быстрее разгорался костер. Бересту, если разжигаем костер с помощью бересты, лучше порвать на какие-то небольшие полосочки. Так она лучше загорается. Как обычно, сначала в костер кладем тоненькие наши лучинки, огненные перья, которые мы заготовили. Поскольку древесина сухая, она практически сразу разгорается, и уже можно
подкладывать потолще. Потолще подкладывать наши заготовленные чурочки, дрова. Никогда не надо пытаться экономить на времени подготовки к разведению костра. Лучше потратить немножко больше, там несколько лишних минут на заготовку именно сухих дров, хотя бы на растопку. То есть подготовить хорошие сухие дрова хотя бы на растопку, распилить, расколоть сухостойное дерево, сосну желательно, она очень хорошо горит. Лучше один раз потратить лишние там 5-10 минут, отойти подальше от вашей того места, где вы предполагаете вашу стоянку, найти хорошие дрова, а потом уже принести их, чем тратить время и силы свои на какие-то вот попытки развести костер из сырых дров. Вот, значит, костер у нас начинает разгораться, начинаем укладывать наши бревна прямо в этот разгорающийся костер в виде лучей там, звезды. Каким-то вот этими теми местами, которые мы затесали, в сторону как бы будущего огня, укладываем. То есть можно, чтобы они перехлестывались, как-то друг на друге лежали. Если получается, как-то можно их положить без перехлеста, торцами. Ну, торцами сложно разжечь, именно чтобы торец горел. То есть, скорее всего, получится вот примерно такая конструкция, как у меня сейчас получается. То есть где-то они будут какие-то бревна параллельно, какие-то друг на друге. Вот. А в процессе горения, когда уже образуются угли, они будут падать и лежать, уже гореть с торца. Эти наши бревнышки будут лежать действительно в виде какой-то звезды. Вот, чтобы получилась у нас звезда, сейчас мы их как-нибудь так разместим. Вполне возможно, что поскольку бревна толстые, чтобы они сразу разгорелись, какое-то количество еще небольших там наколотых чурочек придется подложить, как-то отрегулировать этот процесс загорания, там, разгорания. Вот. Но потом уже, когда разгорятся наши бревна, уже не потребуется столь пристального внимания к костру. Ну вот, практически костер разгорается. Примерно посмотрим время. Сейчас 12:06. Посмотрим, как пойдет процесс, как будет гореть, сколько внимания потребует. Ну вот, прошло порядка 10 минут. Наш костер звезда разгорелся, вполне вошел в режим. То есть сейчас уже можно смело ставить какую-то, ну не ставить, подвешивать какую-то посуду, готовить еду, там, чай кипятить, сушиться у костра. То есть он дает достаточно много света, если темное время суток, соответственно, можно будет в качестве источника света использовать. Достаточно тепло, вот я стою порядка метра, уже можно греться. Если это какая-то в туристической практике какая-то дневка, то есть хватит, наверное, на практически целый день готовить пищу, что-то сушить, как-то обогреваться, если холодная какая-то погода. Вот, то есть вот преимущество этого костра именно в том, что один раз заготовив вот, скажем, такое количество дров, можно практически на целый день от этого занятия себя
освободить, только поддерживать, как-то немножко регулировать процесс горения костра.